на этой минорной ноте у нас такой, переходим мы к нашей постоянной рубрике «Чудово трика». И первым номером сегодня в ней – это, это покращение. Они Все есть, больше. Они есть. Все, все, больше покращения. Но не у всех. Я же скажу, у нас есть покращение в одной отдельно взятой семье и у некоторых людей. Uh -huh. О чем а, я хочу сказать, я сейчас объясню. Дело в том, что у нас сейчас новые депутаты в нашей новой Верховной Раде новые чиновники, и они делают ремонт. Где? В комитетах. На вещи. Надо так, для страны, видимо. В бюджетном комитете, господин Гиллер, сделался ремонт. Давайте посмотрим, как это все происходит. Если люди имеют большие суммы денег и делают, ну, Більш комфортабельні, більш пристосовані якісь приміщення, які потім залишаться для інших. То вони ж не можуть претендувати на те, що за цей ремонт хтось буде їм шкодовувати, чи вони заберуть з собою ці кабінети. Ну, Можна я скажу? Міністр ми, юстиції або не знає законів, або свідомо вводить в обману. Пожалуйста, ви сказали, Ни я навіть військовий. Ніде не передбачено жодним нашим законом про те, що існують якісь інші форми фінансування державних бюджетних інституцій, ніж державний бюджет. Ну, це, ну, це, Господин б... Лаврінович. Ну, тобто, ну не може приватна людина, навіть якщо вона має ці гроші, взяти Нет, і ну... за свої гроші пофарбувати собі стіни. Так, якщо б стіни, Чоловік – віддільний санузел, кухня віддільна. Может, брезгует он, не, не, там, может, с челядью ну, кушает. Не, это там потреба сильно. Да? На Да. понимаешь? Нет, еще раз. Ну. Так, а я, я предлагаю, слушайте, давайте сделаем тогда для некоторых депутатов райдер. Знаете, как у звезд. Вот он не придет в Верховную Раду, пока у него не будет, значит, отдельного санузла, у него не будет там, там, золотого унитаза, извините, конечно, вот. И вот такой райдер у каждого депутата. Почему нет? Если они вот ну, ремонт требуют. Причем я хотел бы нашим телезрителям сказать, вы не подумайте из слов господина Лавриновича, что все это не делают на свои деньги. Ни в коем случае. Все за Ну, он же сказал, что за свои гроши люди не заберут Нет, с собой. ну, говорят. У нас он на 25-35% и процентов реформы сделаны какие-то, говорят. Но вот, говорят, за 12 тысяч человек сделал ремонт. За 12 колетник сделал. Гривен. За, 12. Да, за 12 тысяч там двери можно поменять. Не факт, что поменяют. Покрасить. Покрасить. Ну что ж, двигаемся дальше. Это был первый номер нашей чудовой тройки. Второй номер это был большой праздник, был большой для всех украинцев, для всех православных. Это крещение. И наш президент, естественно, не мог оминуть этот праздник. Но, естественно, без казусов не обошлось. Дорогу сделали Виктору Федоровичу. Прям вот, чтобы он проехал к тому месту, где светили воду, и постоял. Давайте посмотрим второй номер нашей чудовой трики. Вин будет тут, через два дня будет там. Купаться будет. Мы специально для него работаете? Да, да, мы специально работаем. Всегда стараемся. Собственно, 300 лет он жил. Но дело в том, что я хотел бы нашим телезрителям сразу показать, видите, какие дороги, да? А поворот вот тот к церкви, где Виктор Федорович поворачивал, он там вот заделан был очень серьезно. То есть, собственно говоря, на отдельно взятых участках дороги ремонты идут. В самых главных участках. Вот в Межгире, я уверен, хорошая дорога. Вот здесь вот хорошо наладили. И и прямо до воды, так, в воду заводили. Я уверен. Нет, Виктор Федорович просто не нырял. Если бы нырял, то сделали бы и отдельный кусочек воды. И вот там просто, да, осветили Виктора Федоровича. А я бы вот на его месте, чтобы хоть как-то рейтинг поднять, нырнул Я так. тебе хочу сказать, что в Киеве дори... Может все там... В, Ки... Может, не в Киеве зараз дороги нема. Ну, тобто нема. Там є ями і є відрізки ну, шляху між ямами. А доріг, як таких в Києві, вже нема. Треба про це, мабуть, повідомити міському голові. Не знаю, кому там ще, там, прем'єр-міністру. Ані по тим знають. дорогам не їздять. А інших нема. <рес> так я попов вже і розстарався, я уверен. Конечно. Что? Ну, чтобы вот что? показать. Ямы набыл? Нет, да, забыл. А, а, а. Просто Виктор Федорович проехал этот кусочек дороги, говорит, что тут реформировать, что менять, все хорошо. Но, а то он мог бы, знаете, как поговаривают, что некоторых подпрыгнул на ямке и сразу в ухо. Такой человек. Но мы двигаемся дальше. И третьим номером в нашей чудовой трике это заявление нашего премьер-министра Николая Яновича Азарова, который... Фрятва которая нет. Пионерская. Нет. Хотелось бы это посмотреть, конечно. Но это немножко другое заявление. Это интервью телеканала ТСН от 17 декабря 2012 года по поводу тарифов коммунальных. Давайте посмотрим, что он сказал. Мы были вынуждены в свое время, в 2010 году, пойти на то, чтобы принять часть из тех условий, который Международный валютный фонд для нас выдвинул. Сейчас мы знаем выходы. Никаких оснований для повышения тарифов нет. Я сказал, что это клятва. Что никаких представ для подвышения тарифов нет. Нет, что это все? А вообще у них... Пообещала людина? Да, и что? Как говорят у меня на районе пацаки. Пацан сказал, пацан сделал. А тут нет? И что? Дело в том, что я хотел бы сказать еще вот какую штуку. Николай Янович Азаров. Все мы знаем, что он валил там на попередников, на глобальную кризу. Новый появился, вы знаете ли? МВФ. Все они. Это не мы. Они нам говорят повышайте тарифы. А мы? Они нам говорят. А да, мы? Вот а мы костьми да, ложимся. Да, да. Нет. Они нам сказали увеличить пенсионный фонд, э, э, пенсионный Вик. возраст, М -м. да. Пожалуйста, нет, это не мы. Мы хорошие. Поверьте нам, пожалуйста. Тарифы не будут расти. Поверили. Да, да, конечно. Да. Да. Никто да. не будет ни да. о чем больше просить. Да. Потому что тут что-то попросишь у правительства, да. и все. У Деда Мороза лучше дождаться. Шансы в битве. Шанс? Вот. На этой оптимистической ноте будем подводить итоги. Действительно, шансов больше попросить что-то у Деда Мороза, чем у нашего правительства и президента.